До чего тайцы любят все упрощать. Видели, что это? Это ремонт бытовой техники прямо на улице. Нет никаких закрытых помещений. Все предельно просто. Принес поломанную технику, сдал специалисту. Савадика. И ни одному. Савадика. И они взяли и все починили. Но если пойдет дождь, я думаю, они не дают гарантию защиты от воды, от влаги. Сам виноват. Выбирай нужный день для ремонта.